Дорогие друзья, сегодня мы представляем вам традиционное индийское искусство, народное и классическое искусство. А почему же Индия? Некоторые задают себе такой вопрос. Много вокруг нашего традиционного искусства. Почему, вот, спросить, почему вы обращаетесь к восточному, к такому экзотическому? Я уже сказал, что сахаджи йоги тянутся ко всему, что благоприятно. Вот индийское искусство, оно невероятно благоприятно. Как мы говорим, оно очень вибрационно. Вся Вселенная, вся Земля, все отношения людей пропитаны вибрациями. Вибрации, по-другому можно сказать, энергии, какие-то тонкие проявления, невидимые, все об этом уже знают, как-то по-разному называют, но все не сомневаются, что это есть. И все хотят, чтобы я был благополучен, чтобы я был здоров. Каждый себе так говорит. Как же этого достичь? Искусство — это громадная сила. И если мы научимся чувствовать то, что для нас благоприятно, очень многие вопросы станут яснее. Нам будет понятно, что лучше нам не слушать, что лучше нам петь, или танцевать, чтобы быть даже немножко здоровее, чтобы быть радостнее. Любое народное искусство очень благоприятно. Вот э, есть такая традиция в том жанре, который мы представляем Баджан. Певцы сидят на земле. Ну, это на Востоке, естественно, но мы тоже стараемся. Ходим даже босиком. Почему? Не просто так, не просто ради традиции. Это очень благоприятно. Потому что наши внутренние с вами энергии стремятся как-то себя уравновесить, очистить. Мать-Земля это очень-очень эффективно делает, если мы ее уважаем, если мы ее не обижаем, буквально, если мы не плюемся, извините, и не мусорим лишний раз. И если ходим босиком, происходит очень благоприятный процесс. Поэтому вам очень простой совет. Как можно больше ходите в любое время босичком и сидите или даже лежите на земле. Пойте очень-очень искренние песни, которые содержат в себе духовное зерно. Какие это песни? Ну, например, вот такая, как мы спели на русском языке, распахни свое сердце, прекрасная песня. Например, наши детские песни э, русские, украинские, очень благоприятны. Но вот те песни, о которых мы сегодня вам рассказываем, это вообще тысячелетняя традиция духовного искусства песенного, которая зарылась в Индии примерно около тысячи лет назад. И э, эти песни, они проверены временем, они несут колоссальный попросту оздоровляющий эффект, можно так сказать. Если вы научитесь слушать музыку так, как нам советуем, прислушиваясь к своему состоянию, слушая свои вибрации, которые проявляются на ладошках, которые проявляются в нашем ощущении на позвоночнике, то вы ощутите, что это искусство очень благоприятно, как, впрочем, и европейское классическое искусство, которое мы тоже иногда на концертах исполняем. Но сегодня Баджаны и следующая песня посвящена такому принципу Махамая. Махамая это на санскрите означает великая иллюзия. Это один из духовных принципов, который на Востоке возводился тоже в рамках такого ведущего духовного начала, потому что весь мир Говорили всегда на Востоке. Это, по сути дела, Майя, иллюзия, а самое главное это наше духовное развитие. Но песня, которую мы споем, веселая. Маха Мая, Махака.